Уберите это гадство. Я найду гнезда, я все яйца переломаю к чертовой матери! Вот так. Итак. Внимайте, господа. И дамы. В 30-м царстве, в 30-м государстве, на 5 холмах мой народ придумал сказку. Правда, в попыхах. Мы 15 лет писали! А ну, карты! Позакрывали? Это сказ про двух влюбленных, чувствами друг друга окрыленных. Познакомлю вас поближе. Это Роза. Слышу, слышу. По секрету вам скажу, взял б ее бы. Как жену. Но девица молодая и к тому же занятая. А, ну как же без тебя? Обезьяна ты моя. Это наш второй влюбленный, красотой розы опьяненный. Играйте. Я, наверное, умираю. Этот мир я покидаю. Мама! Мама, помоги! Обезьяна, подойди. Если любишь мою дочь, будешь должен ей помочь. Сделаю я что угодно. Ради милости Господней. И пошел наш храбрый зверь в бар-таверну, там, где хмель. Где найти же мне лекарство? Лей побольше, жизнь прекрасна. Вдруг болезнь неизлечима, то нужна другая сила. Извини, что я подслушал, у меня большие уши. Есть тут кладбище одно, за холмом недалеко. Там обитель черных сил, там создатель всех могил. Смерть? Так, послушай, молодой, не играл бы ты с судьбой. Ну а если уж решил, то скорее поспеши. У смерти времени всегда больше. И если что-то решил просить у смерти, то ни в коем случае ее не обманывай. Ночь, кресты, могилы. Страшно? Перед вами смерть и царство. Смерть! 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 Коль есть, ты отзовись! Ну-ка, голос свой понизь! Пришел сделку заключить, смерть любимой отложить. Сделка? Сделка — это интересно, и душа твоя тут к месту. Что имеешь ты в виду? Жизнь любимой на кону, 2-3 дня она в аду. Ну, коль любовь ты к ней покажешь, чувства к ней свои докажешь, так и быть, пускай живет. Обещай, что не умрет. Слово смерти нерушимо. Так же, как нерасторжимо. Как проверить их любовь? Смерть прикинется девицей. Верьте, даже в небылицах не писали о такой. Молодой человек.
А ну-ка повернулся! Голубчик, ты так хорош. Что за стрижка? Что за голос? Я за тебя бы поборолась. Пойдем со мной в мир грез, где нет криков, где нет слез, где только ты и я. Придержи коней, девица, у меня есть кобылица. Зачем тебе кобыла в стойле, коль есть такая лань в раздоле? Лань-то хороша собой, но сердце ведь принадлежит другой. Если смерть про все узнает, наша сделка пострадает. Ну все, голубчик, я в обиде. Мадам, не плачьте. Извините. Все было на пяти холмах. И жизнь, и смерть, и боль, и страх. Понятно, жизнь полна преград. Но если жить во благо злу, а это известный ослу, вас ждет печальный результат. Там, где обман, там жизни нет. Туда не проникает Божий свет. Как же так, смерть? Мы же договаривались. Судьба настигнет ведь любого, хорошего, плохого, злого. И все, что можем сделать мы, смиренно ждать свой час. Заботьтесь о любимых, как в последний раз.